Отчет о действиях по предварительному расследованию. Кто это? Это отчет прокурора ээ, криминального суду э, ООН. Вот написано, вы английскую читаете? <IS�> да, да, да. Вон, гори, французскую и английскую. И criminal court, да. Да. Значит, это с официального сайта. 14 листопада 2016 року. Пивроку свеженький. Значит, за нас без нас нас женили уже, уже за нас давно сказали, потому что мы трусы. А трусы это потому, что у нас президент трус. Значит, и тут вот написано, что 158 статья, пункт, Почему 150? Потому что в один день разглядалось 3. И мы им mm -hmm. почали со 146 и Украина пошла со 46 mm -hmm. пункта. До этого была там чи Португалия, чи кто-то mm -hmm. еще из э, а, Африки, сдается. Но мы пошли. Вот тут э, я майже все намагаюсь зачитать, значит, навіть якщо я запизнюсь туда куда-то, Ну, 158 пункт. Что пишет прокурор при криминальном суде? Э, он. он Согласно поступившим сведениям, ситуация на территории Крыма, начнем с Крыма, и Севастополя арав... а тут все одно уже теперь не имеет значения, где они напали, в Крыму они напали, чи в Домнецку они напали, не имеет значения, они напали на территорию Украины, те границы, которые вызнает вся суспільнота, на территории Крыма и Севастополя равнозначно международному вооруженному конфликту между Украиной и Российской Федерацией. Данный международный конфликт начался не позднее, подкреслю, не позднее, 26 февраля 2014 года. Он может быть и раньше, если будут установлены новые данные. Так как вот та медалька, которую вы... Министерство обороны, где написано 20 э, за повернение Крыма 20 лютого. А тут 20, 26, ну 26, пускай 26, 26, хотя бы на всему. Когда Российская Федерация, застосувала, вот тут все приховали зеленые человечки, какие-то там добровольцы, вичловые люди, да, тут уже читко написал прокурор международного трибунала, когда Российская Федерация задействовала личный состав своих вооруженных сил для получения контроля над частями территории Украины без согласия правительства Украины. Право международного конфликта применимо и после 18 марта 2014 года, чему они акцентували влага, так званый референдум. Они сказали, что ничего подобного, до лампочки ваш референдум. Это все одно право международного военного конфликта и распространяется и после 18 марта. В той мере, в которой ситуация на территории Крыма, Крыма и Севастополя была равнозначно продолжающемуся состоянию оккупации. И далее, особливо, что важливо, вот это, мы же про это мало говорим. Мы ничего не говорим. Прокурор криминального суда ООН сказал про это. Мы всегда говорим, вот Россия говорит, мы обгрунтовываем тем, что не бы то были обмежены права там, русскоязычного населения, еще какие-то там громадян. Вот это вот нас, мол, куда-то на что-то спонукало, там референдум прошел и тому подобное. Ничего подобного, что пишет прокурор. Установление факта правомерности – топ насколько была правомерна эта агрессия. Изначальной интервенции, повлекла, которая повлекла за собой оккупацию, не требуется. Топ-то все ага. мотивы товарища Путина до да лампочки. Ага, это хорошо. Но это сказали международные юристы, чему наши молчат, международники в таком же аспекте, только в андале 164, 165 расписана ситуация по Донецкой и Луганской области. Точно так же. Там ну, называется, что Россия вторглась. Нет? Вторглась, да. Сбройные формувания, да, сейчас. что это же очень интересно, если угу. они там их Тут называют. и Одесса, Одесса зацеплена. Угу. Далее. На протяжении более двух лет на территории Восточной Украины между войсками правительства Украины и антиправительственными элементами, поддерживаемыми Российской Федерацией, продолжались столкновения различной степени напряженности. Столкновения включают использование боевой техники обеими сторонами. Сообщалось о двух периодах особо ожесточенных боев в Иловайске, в период э, и Дебальцев, в период с января, ну там даты mm -hmm. называются, Усиливший ожесточенный боев в течение указанных периодов, связано с предположительным притоком личного состава транспортных средств и боевой техники из Российской Федерации. Ага, то есть вот все-таки есть эта формулировка. Конечно. Это же очень... С целью укрепления позиций вооруженных группировок. Личный состав транспортных средств и боевой техники. Ну, мы можем это где-то использовать? Вот эти, так, вот, случайно, в том, что... это же официальный документ. Чему, чему наши юристы его до сих пор до не, не, не используют.